Притча про красавицу. Жила-была одна девушка несравненной красоты, но у нее не было ни мужа, ни жениха. А все дело в том, что рядом с ней жил мудрец, и однажды он сказал: «Тот, кто решится поцеловать эту красавицу, умрет». Все знали, что мудрец никогда не ошибался, поэтому сотни отважных джигитов глядели на девушку издалека, не решаясь даже подойти к ней. И вдруг однажды появился юноша, который с первого взгляда, как и все остальные, влюбился в красавицу. Он мгновенно перелез через ограду, подошел и поцеловал девушку. «Ах!» — вскричали джигиты, — «сейчас он умрет!» Но юноша поцеловал девушку еще раз и еще, и она тут же согласилась выйти за него замуж. «Но как же так?» — воскликнули остальные джигиты. «Ты, мудрец, предрекал, что поцеловавший красавицу умрет». «Так и будет», — ответил мудрец, — «но я никогда не говорил, что это случится тотчас. Он умрет когда-нибудь потом, когда после многих лет счастливой жизни придет его срок».